Сильно. Ты же без видео, без звука снимаешь? Звук уберем. Налево направо. Налево. Это неправильно. а построили? А, а построили? Шкоди. Щось допомогти, братанчик. Дивись на моїм малим, бо він там буде об'єкт. А де твій малий взагалі? <різове> <різове> Ігавік. А ти хто? А, кого? а. а? Катайте з задоволенням. Нікого, ніхто не штовхає. <різове> Можете не переживати, з вами буде їздити трек-менеджери. Можете от обернутися, от прямо за те приїхав От yeah, yeah. відвіда, Антон. Тобто у вас буде чотири людини їздити за вами. Впали, вони вам як можливо швидше допоможуть. Зрозуміли. Не можете піднятись на якийсь підйом вони вам допоможуть. Не переживайте. Я командир вашего взвода, старший инструктор по строевой и боевой подготовке в Хартман. Начиная с этого момента вы будете говорить только тогда, когда к вам обращаются. Ви ты будешь пробовать заезжать, шеях? Очі. Обережно очі. О! О, красавчик! Давай, давай, давай! Оп! Тримайся! Сти сти. Ты куда? Вниз хочешь? А? Не можешь? Поїдеш так? Давай, или как ти хочеш? Там вже не Там такі ж пагорби будуть. Да. Можеш поїхати вниз. Можемо разом з тобою спуститися і поїхати вниз. До, до перешкод. У мене весь бензин чуть не вийде. А, Нормально буде? Да. Вниз поїдемо. Давай спустимося вниз тоді. Бензин вилився, так? Да? Да. Ну нічого. Оп! Так, тримай мопед, тримай. Обережно тільки слизько. Спускайся донизу, я зараз до тебе приїду. Цікава гонка! <рес> зараз подивимось. Та, ще багато, дивись. Там ще більш півбаку. Давай я. Ну, молодець, ти хоч заїхав сюди. Це вже. Що, поїхали? О, ну, молодець! <ривіт> Там слизько піздець! Там тягати, там ну це вообще не... Тут буде проще. Давай, о, молодец О, молодець, Есть еще силы? доедешь? Ну. На горб? Давай, молодец отлично. Спасибо, Глеб. Нарыгался. О, башились. Одесса. Одесса вернулась. Давай, замылся. Но молодец, ничего. Не, красавчик. Там в лесу вообще нефиг делать, вот честно. Да, ехал. Там такая велика палка. Я думал, что они там вообще не проедут. Вон пару пахарбов, я ему сказал, давай лучше вниз, потому что там все уже горой завалились. Ну, не вариант. Я их сейчас поеду порадую. Да. Господа! Вам пизда! Там такое очко прям, блядь, везде нахуй, готовьтесь к верте. Ну, с трудом там мы их заталкивали, вот такая куча мала. Маленьких легче таскать. А те 450-ки, они пока завелись, на пол дороги упали. Там полная пизда, ребята. Ну, для меня точно пизда, я туда даже не макался. Я краюшками обежал, везде, где вот такая... Ты не переживай! <сёк> Ты кричал, <"Я> Да. <сёк> Все будет и тут откуда-то выползает мой друг Буба, без обеих ног. Ему больно, но он подползает и говорит мне... Пей! я ног не чувствую. Это, есть, блядь, слава, вы не, Нет, это, блядь. Когда вырастешь, ты отсюда вы... Очень скользко, пацаны, прям пиздец, как скользко. И колея уже у накатанная, ну, в щи. С нее выпрыгиваешь, тебя туда стаскивают, крестит вот так вот, ну, на мой этот самый. На мой никакой опыт, но, ну, блядь, не с... с... Да. Советую... Ну, 0,8. Очень советую ехать очень аккуратно, потому что там можно на ровном месте прилипнуть к дереву. Не, ну детям перешкоды это, конечно. Надо было их сократить хотя бы в два раза. Потому что они вроде как довольные, но очень грустные, с другой стороны. Не, ну с ним-то ничего никто не требовал, им папы переносили. Да, да, да. То есть они как бы вот этот страх свой борят прямо сейчас. А нам-то сказали, вот то перепрыгивать. Я не знаю, как, если я не долечу до нее. Что, что, бетон вот этот? Да. Просто прыгать, типа. Они а не по Он, блядь, не способствует прыганию. То хотя бы так, чтобы по траектории там не Да. Ну, а если ты уже выровнялся, нету их то все равно... Ты... Есть шанс, что морда упадет в бревно, и тебя как-то протащит туда. Ты хотя бы не приземлился передним колесом в бетон. Так, где все рассосались? Кому бы помочь? Кого спасти, блядь? Ну, ну тут вроде ну, все ты едут. Ты на прибраться едет, там жди кому помочь. Да, вот так, Вашка, ты... Так, король призвучает, ведь повидает. Ты попей король, не стой видно, правильно? Ведь я у нас Не вас, господи! Давай, уже. Сейчас лайт стартует, а следующий клап, да. становится Вен-2. Yeah. Красиво было, братан. Все нормально, живой? Анатолий даже... Анатолій Яровий, якщо нас, підійдіть, будь ласка, сюди до вашего...